Добачити вас на життєвих перехрестях. Мене звати Наталя Поляниця і разом з вами ми підемо далі по життєвих дорогах. Покоління, чия юність перепадає на кінець 80-х років минулого століття, пам'ятають. Перший або один із перших гуртів, рок-гуртів в Україні це гурт Статус. Він певний час працював у Хмельницькій обласній філармонії і керував тоді цим колективом харизматичний Сергій Казанцев. З того часу минуло більше 20 років. Сьогодні Сергій вже визнаний в Україні гітарист, він лауреат численних міжнародних конкурсів, володар титулу Золота гітара України. Сьогодні він приїхав до нас, Житомира, спеціально для участі у програмі на життєвих перехрестях. Приветствую вас, Сергей. Якую, Як доехал. Отлично. Нормально, все Друга очень нормально. хорошо. Все Хорошая дорога, солнышко светит. Очень рад, что приехал, что увиделся с вами. Угу. Сереж, давай с все ж таки окреслимо, чем близкий тебе Хмельницкий. Видимо, тем, что я все-таки здесь жил и работал. У меня здесь остались друзья. Я не знаю, стоит или не стоит называть фамилии. Но... Да, я думаю, что дальше в передаче мы стиль. это и сделаем. Да. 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 Но остались очень хорошие люди, с которыми я и как бы тогда дружил, и поддерживаю сейчас дружеские отношения. И точно так же я с уважением отношусь к тем людям, кто занимался здесь культурой. Я их помню и знаю. Угу. Сколько лет вообще в Ухмельницком ты был? Это где-то, видимо, по 92 год. Ну, тут где-то сроки 6-7, да? Да, да. Но это активная гастрольная деятельность, это очень много времени потрачено на репетиции, на возню с аппаратурой. Mm -hmm. В общем-то, скорее всего, что это, видимо... Но в любом случае, город мне всегда очень нравился, и он мне близок. То вот та атмосфера, которая тут есть, она очень близка тебе по духу? Да, конечно, потому что, я так думаю, он же ведь оторван от Киева и оторван от Львова, и он сам по себе, он здесь вот аккумулирует все то, что вот есть, угу. варится, как, если можно так сказать, в собственном соку, но в лучшем э, понимании этого краще, слова. Да? Конечно, ширяк, стул, да, строяк, и ширяк, здесь и он витриц. это все культивирует, угу. поэтому тут это тот город, где действительно может, э, может культура процветать. А как долго ты живешь в Житомире и чему ты туда переехал? <laughs> это связано, с, это связано с, женитьбой. Mm -hmm. с женитьбой. Нужно было, видимо, осесть после того, как немножко помотался Москва, за границей, там пришлось поиграть и в ночных клубах. С 90-40 лет. Да, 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 mm -hmm. да, да, да. И нужно было действительно как-то вот определяться и находить себя, и тем более, что Женить бы к этому подтолкнула, ребеночка нужно было завести. Поэтому как-то вот в Житомире все это и произошло, и ребеночек, и дом, и все, то есть семья, все, все, в Житомире. Да? Да. А скажи, сгадуешь вот самые те роки, когда ты организовал статус? Чи сгадуешь? От і скажу тобі про свої враження. Я взагалі, е, ну моя юність також перепадає на ті роки, про які я казала. і Я не захоплювалася важким роком в той час взагалі. І е, що відбулося настільки була дійсно популярна група статус, що мені захотілося купити квиток і піти на концерт, і побути у тій атмосфері. І я вже була тоді на той час одружена разом з чоловіком. Ми пішли на концерт, я отримала величезне задоволення. Я не кажу вже про тих по суті дітей, там 14-13 років і так далі. Так? І да, тоді я вперше розумію, я побачила, я що є таке лазерне шоу. От тоді вже ви тоді використовуєте. Да, От да. ти пригадуєш, тебе тягне в ті часи, тобі хочеться тої слави, тої популярності яка була? Ви знаєте, ні. Я скажу честно, я не кривлю душой. Почему? Потому что, скорее всего, я все-таки живу нынешним временем. Почему? Потому что сейчас вот для меня происходит очень много вещей, которые мне нравятся. И в профессиональном смысле я имею в виду, что mm -hmm. вот да, вот от ночных клубов, от этого всего я где-то устал. Все. Но... Но, но жить нужно сегодняшним днем. Почему? Потому что у меня прекраснейший коллектив, великолепнейшие музыканты, одаренная, молодежь, она такая сейчас растет, такая поддатливая. Она уже выросла на богатейшем фундаменте, даже на, на, на том, что когда-то делали мы. А мы то, что делали, это в свое время это был прорыв. Это был прорыв. И, конечно же, такие вещи нужно смотреть на концерте, потому что именно вся энергетика и все восприятие вот такое вот реальное, вот, оно именно в концертном исполнении зритель и получил. Uh -huh. Почему я и говорю, что вот я и на сайте на своем, вот я выложил о том, что я до сих пор люблю живые концертные выступления, хотя терпеть не могу ночные клубы уже. Но это просто с возрастом, возрастной. Да. Тобто там не так разумеют всю музыку, чище? Нет, разумеют. Тяжело. Просто самому уже тяжело играть. Uh -huh. тобто не, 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 та не ночной тебе, образ так? жизни уже для а -а -а. меня. Спадки <laughs> да хочется. Да, да, спадки хочется. <laughs> Думаю, э Взагалі, от, дівчата завжди, усі часи, до речі, чи тоді, чи зараз, вони дуже любили хлопців з гітарою. А хлопці намагалися навчитися грати на гітарі для того, щоб сподобатися дівчатам. Так? От у тебе, коли вперше відбулася зустріч з гітарою, коли вперше ти взяв до рук гітару? Ну, ви правильно все сказали, іменно з цього все і почалося. Коли прийшло время, видимо, Будучи подростком, когда решил, что ребята пора же уже как-то нравится девчатам, mm -hmm. чтобы обращали внимание, вот тогда все началось со двора, с гитары, с песенок, с, с, с этого всего. Но потом я даже сам, честно говоря, не заметил, как оно перешло в серьезное увлечение, в серьезное занятие инструментом. И самое что интересно, мне это все это нравилось mm -hmm. и нравится до сих пор. А уже девчата были такие головные. Девчата, да. Сьогодні ви прийшли до нас з гітарою, і я прекрасно розумію, що студія це не концертний майданчик. Але тим не менш, ми тут спробували дещо зімпровізувати і звичайно хочемо почути живу музику. Я також сумую за живою музикою. Ну давайте спробуємо. Давай. thank thank you Ти грав, я собі також пригадала, що мені також подобаються хлопці з гітарою. От знаєш, я що Гітара вона є якась частина твого тіла. От як рука, як нога, Так? і гітара. Цікаву річ, ти сказав на своєму сайті, я дивилася, що гітара це душа і обличчя музиканта. Так? Да, вот да. Це, так можно сказать, какие люди, ну, страшно закохана этот инструмент. Музыкант, когда он сливается, если он сливается с инструментом, действительно, этот момент он приходит, он наступает. И если сливается музыкант с инструментом, uh -huh. я не говорю о том, что там технически лучше, хуже, там более подготовленный нет. Но главное вот все-таки, все-таки, uh -huh. все все-таки вот нужно чувствовать вибрацию вот этого инструмента животом, чувствовать душой, чувствовать полностью, и тогда оно, он отвечает, он отвечает. Тогда можно какие-то нюансы, где-то подтяжечку где-то покачать струнку. Он, все, все он звучит, поет. Да. Да, да. Индивидуально. в джазе, И вот тогда та, вы да? говорите правильно. И тогда появляется у артиста индивидуальность. Угу. Вот да. э, э, сколько нужно в день играть на гитаре? Вот если порады, Например, вот на нас сейчас 12 лет, в 13, и как взяла да. другую гитару. Вот сколько нужно играть, чтобы до сих пор... 12-13, такой... если девчата на тебя уже начинают заглядываться, играй, сколько получится. Ну а дальше уже, а дальше уже, ну часа 3-4 нужно уделять инструменту. И вы до сих пор играете на гитаре Да, да, конечно же, конечно очень очень люблю экспериментировать у меня дома очень много э, аппаратуры я привез только вот то что вот такой походный комплект uh -huh. но это один из игровых инструментов вот еще один стоит рядом один из игровых инструментов концертных на которых э, играю я на концерте а засобы для иснувания дает тебе музыка mm -hmm. чицы просто теки для задоволения ну я не буду кривить душой и потом я с возрастом научился говорить правду все-таки это в общем-то заработок есть но он такой чтобы скажем машину обслуживать себя как-то где-то как вот так, чтобы из семьи, скажем так, не тянуть лишнего. Mm -hmm. вот. А кто же зарубляет? Женка? А мы вместе с женкой. У нас все есть, у нас все нормально. Все, нормально. все хорошо. Ну, доброе. А, давай сейчас немножечко все-таки ничное есть. Сейчас есть у тебя гурт. Он существует уже больше 9 лет, насколько я понимаю. Что это за люди? Як ви докупи звелися, і яку музику, який напрямок музики ви сьогодні граєте? Он з'явився після того, як я осел, скажем, таким образом осел у в Житомире, і стало, зісно, що душа просить музики. стал подбирать музыкантов, приехал после за границы и получается, что как бы были возможности все это организовать, купить необходимую аппаратуру, все это сделать, договориться за репетиционную базу. И мы сразу же вот с ребятами начали подбирать, подбирать. Но ну, как-то так получилось, что сошлись сразу же какими-то какими вот общими интересами, общими мыслями, взглядами. Причем же Томер, он, как и Хмельницкий, он тоже дал и породил очень много хороших музыкантов, талантливых музыкантов. И та молодежь, которую я сейчас вот в группу набрал к себе, и с которыми я играю много лет уже играю, причем это огромнейшее достояние в нынешнее время, играть с одними и теми же музыкантами. когда делали программу, программа была такая латиноамериканского направления на акустической гитаре с конгами, с барабанами, перкусия, совсем да, перкуссия да. полное использование. Да. Два барабанщика. И, кстати, я хочу сказать, что на свои концерты я приглашал вашего хмельницкого музыканта Александра Чигайну. И он, когда приезжал на те концерты, на которые его приглашал, он делал просто фурор, Видишь и в статусе у вас. Да, да. Так мы дружим мы с, с тех времен. Мы с тех времен дружим, мы mm -hmm. друзья. Не дуже классный верование, тоже классный. Но это мне нравится. Mm -hmm. это, то есть я делаю, почему я и говорю, что я живу сегодняшним днем. Я делаю то сегодня, что мне нравится. Честно говоря, это очень большое счастье. Знаешь, ты это сказал, я пригадую, я колись Хазанов поехал в Израиль, Хазанов, э, гуморист, и э, читав читал новые вещи. Ну, то есть, ну, совсем новые. Вони йому цього не пробачили. Вони його засвистали. Вони його е, оплесками затупотіли ногами все. І він е, розсердився і пішов з концерту. А потім дав інтерв'ю в газету. Сказав на той час, йому було вже 45 років. Він сказав, мені вже 45 років. Я маю робити право те, що подобається мені. Але глядач і може йому це пробачити. Це феномен, це феномен, дійсно взаємоотношення артиста і. Mm -hmm. зрителя. Дело в том, что он выскочил на самый верх, и когда находясь на самом верху, он зафиксировался. Все, mm -hmm. он уже в колее. Никуда он из этого образа уже не выпрыгнет и не не выскочит. Мы как бы я признаю, да, мы музыканты, артисты второго такого вот порядка, ну мы крепенькие ребята, все нормально, все хорошо, у нас концерт. На ногах да, стоим. Да, на ногах стоим, но мы реально смотрим на жизнь, и мы реально, и мы можем уже балансировать, мы можем делать программу, ту, которая нам нравится, вот, допустим, в основном все-таки э, в нашей программе это гитарная музыка, то есть это выступление гитариста, артиста-гитариста выступление, и естественно, что все как бы вот вокруг этого, вся музыка, аранжировки, все это имеет гитарную на направленность. И если мне это нравится, Почему, бы я не, почему я не, почему не могу? Як же тобі це подобається? Да, Будь ласка, да. что-то? Да, да, да. Давайте, Сереги, давай. давайте. Mm -hmm. Досить часто з жіночим зі да? А, От Запитання. Жінки твого життя, е, яку роль вони зіграли у формуванні тебе як особистості, і у перебігі твоєї долі? Ох, вопрос. Так. <laughs> Ох, вопрос. <laughs> ну що ж, треба відповідати, звісно. Я думаю, що я думаю, якраз э, таки жінки. и увлечение ими. Я в свое время был действительно ловелас и как и все молодые Пошли люди. Открывай, не да. Жена да, знает об этом, так что можно говорить улично. Ну, естественно, что все, что что делалось, потому что было состояние чувства да. влюбленности. И э, вот эти творческие всякие поиски это же все как бы вот оно все оно взаимосвязано в этом мире, и получается. Но опять же, вот, когда, вот э, когда я женился, и у меня очень хорошая семья, очень хорошая жена, и другое состояние вот сейчас, другое состояние покоя, такой уверенности. Вот это и вот инша тоже, музыка? Не знаю, может быть, но но все равно какую-то направленность. Но это дает, это дает другие немножко ощущения. Сказывается ли это на музыке, я, я не, не берусь судить, но в любом случае состояние очень хорошее. Где родился и кем мрия в детстве? Родом ты же не из Украины, мне не Нет, нет, нет. Родом я со Свердловской области. И, и у себя на сайте я писал, что конь, как и каждый мальчишка в тех краях, я гонял на коньках, на лыжах, все это. Да, кстати, я же на лед хожу до сих пор. Одеваю коньки, становлюсь четко очень вообще. На речку? Нет, не на речку. Почему? На на корт. Корт. Да, фок фок физкультурно-оздоровительный комплекс. Там настоящий хоккейный лед, все угу. там и семью поставил, ребенок и жена, все катаемся, все четко вообще, да. И к чему я говорю, что вырос в тех краях, а там же увлечённость хоккеем была сумасшедшая. И в свое время я точно так же, как вся, вся эта пацанва, детвора, бегал с клюшкой, с коньками и это, и мечтал быть, в свое время мечтал быть хоккеистом. Да. Но потом вот как-то вот жизнь так повернулась, что появилась э, вот это увлечение. Музыка. Музыка, да. После чего как-то оно вот и... Э, видимо, то, что я закончил музыкальное училище киевское имени Глера, Закончил, и вот вот именно вот профессиональное ощущение, оно мне очень э, тогда нравилось и сейчас нравится, угу. что многое понимаешь, многое выключаешь телевизор, например, часто выключаешь, как бы. И в то же время музыка, музыка то это. То есть ты не прихильником массовой культуры, массовая не, не всегда и не все хорошо, потому что, скажем, один из проектов, который имеет сумасшедшую сейчас популярность, но это всего лишь навсего, это именно проект имеет сумасшедшую популярность, а через два года никто не будет помнить ни того, ни того, ни того, ни того. Может быть, кто-то из них один, максимум два зафиксируется, останется в музыке, в культуре, может mm -hmm. быть, останется в песнях. Остальное все, остальное все. Поэтому, понимая это, ну, извините, ну... Скажи, пожалуйста, эту музыку, которую ты играешь, вот, вот сегодня в это идет какая импровизация, или это какие-то... Это две мои композиции. Твої. Это да, да. Угу. Первая композиция называется «Живут обои», вот та лирическая была балладная. Почему? Потому что э, сам вот берешь в руки инструмент, скажем, фендер, телекастер, да, угу. вот он уже подразумевает, Определенную музыку, определенный характер музыки, определенную лирику определенную. И вот э, я почему взял? Потому что вот я почувствовал, что вот я хочу баллады, поиграть гитарные баллады. Взял этот инструмент. И сейчас у меня в программе очень много гитарной, балладной, лирики вот такой. Но и в то же время это рок-н-ролльный инструмент. То есть где-то и звучание вот рок-н-ролльчиков таких вот. А этот второй, э, это самое... Напрямую. Э, вообще, да, э, да, да. Угу. Вот. То есть вот второй, вторая вещь, это тоже это мой рок-н-ролл был такой вот небольшой, как бы написанный. В программке тоже он проходит. И когда скажем, в ирландском пабе, когда сидит народ, пьет за кружкой пива, рок-н-ролл так идет, что просто фантастика, просто фантастика. Хотелось бы еще запитать, снова ж таки знаю про то, что ты перемиг на каком-то конкурсе Назва якому було перехрестя? Да, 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 У нас да. програма на життєвих перехрестях. Я думаю, можливо, щось є співзвучне. І крім того, ти володар титулу Золота гітара України. Так? Як да, давно це да, було? Це да, да. було давно. Це було 80-ті -е годы, Я якби об этом пам'ятаю, знаю, але. Но... И в то же время я прекрасно понимаю, что сейчас идет поколение, что гитаристов очень много, и очень много хороших гитаристов, которые играют быстрее меня, все. но я уже не спешу, я уже не тороплюсь mm -hmm. к этому, я уже не, не ищу этого. Я думаю, Варта уже заработает снова музычную паузу. Попробуем, да. не позже я хочу музыку слухать. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo. Окей. То, что ты вырабатываешь тут с этими струнами, это, ты мастеру намое, это, як то говорю, дорогое варте. Ну, это многие гитаристы знают, это тэппинговая техника, и как бы сейчас очень многие бросаются именно в эту технику, уже забывают о том, что можно играть более как бы академично, и вот ищут всякие вот такие. Ну, это один из вариантов. Я тоже так как бы. А сын играет на гитаре? А дураческие мороки? Ему сейчас будет 11 лет, но вы знаете, там такие пальчики уже как бы давно так вот иногда я смотрю, так берет гитарку и перед зеркалом стоит, там уже начинает выображать что-то уже там может быть. Но, но кстати, я вот его играл в школе в его школе, просили и он перед этим мы с ним занимались, он на перкуссии. Вот он слабенько, конечно, но как для ребенка, то есть он вот даже становится, все есть, да, есть интерес, так все, ему даже выступали в школе в его лице, мы выступали, ему все аплодировали аплодировали, не мне, а ему аплодировали. Ну, напевно, он вам гордится, не? Эх, звертается до вас, я, тату? Я... Я думаю, что я надеюсь, что да. И вот он, винка же тату, но иногда вот когда в порыве какому-то вот так он говорит батя, ты батя по-человечески, да, по-настоящему. Так вот тогда вот я понимаю, что это особая степень доверия вот ребенка с отцом. Мы очень много времени проводим вместе, мы за границу ездим, отдыхаем вместе, на концерты он со мной часто, если есть возможность. Он просился сегодня приехать, но мама запретила. А вообще, конечно, у меня очень хорошая семья, очень хорошая жена и сын, и я, я очень благодарен родителям. Моєї жіни а тому, що ані а музикант, і а тому, що вони дійсно потолкнули к музики, благодаря чому ми совсем і гарятись. Угу. Серюж ви в Хмельницькому сьогодні, і в програму э, бачать дуже багато людей, які вас пам'ятають. Можливо, навіть ті про яких ви і не знаєте, які були на ваших концертах. На останок нашої передачі, в принципі, ви маєте можливість вот, звернутися до усіх хмельничан? Що що вам є? Що їм сказати? Ні? Я уже мудрый, старый ворон. И единственное, что я хотел бы сказать, и это честно, это от э, от всего сердца, чтобы это относится и к мужчинам, и к женщинам, чтобы несмотря ни на что, всегда рядом с вами был человек, который мог бы по отношению к которому можно было бы сказать следующие слова, что я живу тобой, даже когда не думаю об этом. Сергію, хочу подякувати тобі. Що ти приїхав з Житомира до Хмельницького на передачу на життєвих перехрестях. Звичайно, хочеться побажати творчості. Дякую. Те, що ти робиш, мені подобається. Я дякую. сподіваюся, що і глядачам. І будемо чекати вашу групу у Хмельницькому з концертами. Дякую, дякую, до побачення. До побачення. Ну і дякую нашим глядачам. Дивилися програма на життєвих перехрестях. Ми з вами побачимося за тиждень. У цій же порі до побачення творіть і показуйте свою творчість іншим. Вони обов'язково. це оцінять. До побачення.